Путину дали прикурить в Крыму, россиянам дадут очнуться от развязанных диктатором войны, Украине дадут ПВО. Свежую картину дня даем мы просто сейчас. Это программа «20 минут», я Ирина Услова. Сверкают кормой и в панике не ведают, где бросить якорь. Ведь везде под прицелом, нашим четким прицелом. После эффективных действий Украины в Черном море и операции украинских сил в Крыму, Россия экстренно решила переместить свои корабли, в частности, ракетоносители с Черного моря в Каспийское. Об этой печальной для оккупантов тенденции поведал президент Украины Владимир Зеленский. Так, по его словам, в частности, главнокомандующий ВСУ Александр Сырский доложил о текущей ситуации на поле боя и результатах удара по российским объектам в Крыму. Еще ждем окончательных данных, но уже понятно, что оккупанты понесли болезненные потери. Также, по докладам разведок, после наших действий в Черном море Россия перемещает корабли, в том числе носители калибров, на Каспий, рассказал украинский гарант. Болезненные и безвозвратные 4 установки с и 3 РЛС. Вот так продуктивно мы поджарили аэродром в Жанкое. Вот она, крымская прожарка уровня «Велдан». Well Украинская разведка обнародовала перечень целей российских захватчиков, которые уничтожены или повреждены во время удара по пока еще оккупированному Крыму. Главное управление разведки Минобороны Украины сообщило, что 17 апреля в результате успешной операции вооруженных сил Украины на военном аэродроме города Джанкой уничтожен или критически поврежден в частности. Вражеский пункт управления средствами противовоздушной обороны также поджарены 4 пусковые установки ЗРК С-400, Три радиолокационные станции, аппаратуру наблюдения за воздушным пространством, фундамент М и это еще далеко не финал. Количество пораженных или уничтоженных объектов авиации врага и численность потерь среди личного состава Российской оккупационной армии уточняется. В генштабе ВСУ показали пуск ракет под Жанкою в ночь с 16 на 17 апреля. Хорошо летит, красиво горит. Весенние мероприятия в Жанкое это... Прекрасная операция в СУ с очень хорошими результатами. Вой на болотах только начинается, отметил Сыр Юсов, представитель Гурмо. Украинские силы безопасности и обороны, конечно, действуют слаженно, скоординированно, совместно для реализации разного рода задач и операций. И да, это часть большого замысла. Приоткрывает окно не на брянщину, а с видом на наш аюдак Андрей Юсов. То, что вчера происходило в Джанкое, это прекрасная операция вооруженных сил Украины с очень хорошими результатами по уничтожению вражеских сил и средств. И далее, безусловно, будет. Вчера украинцы имели возможность наслаждаться воем на болотах. Была паника и среди оккупационной администрации, и среди военных. Это вполне очевидно, потому что каждый раз пропаганда врет, что все защищено и ничего не повторится. Ну а потом Никогда такого не было, и вот опять успешные удары сил безопасности и обороны Украины. Ну хорошо, пусть дальше рапортуют, что у них все в порядке. Но в порядке уже не будет никогда. Главный сэр украинской разведки, ее начальник Кирилл Буданов, анонсировал новые атаки на Российскую Федерацию. А мы покажем, как Путин не может защитить россиян. Главное управление разведки разработало план по уменьшению потенциала России в ведении войны, который охватывает многие аспекты, включая операции на российской территории, проанонсировал Буданов в интервью газете The Washington Post. Мы предложили план, направленный на уменьшение российского потенциала. Он охватывает многие аспекты, например, военную промышленность, критически важные военные цели, их аэродромы, их командно-диспетчерские пункты. В частности, планируются новые операции российских добровольцев на территории России и новые атаки беспилотников. Цель ⁇ демонстрация того, что диктатор Владимир Путин не может защитить население от проникновения войны в Россию. Когда ты сидишь, скажем, в Петербурге и смотришь войну только по телевизору, ты всегда поддерживаешь, но люди начинают нервничать, когда какой-то объект атакуют возле их дома. И не успел прозвучать этот анонс на страницах Вашингтон-Пост, как мгновенно реализовался в Ростовской области. Там заметно занервничали жители Каменского, обеспокоились, обескуражились, оконфузились. Каменский химический завод атаковали беспилотники, повреждено остекление одного из административных зданий завода, сообщают источники телеграм-канала «Астра». По уточненным данным дежурных служб, в результате падения обломков беспилотников в Каменске на здании промышленного назначения повреждено остекление. Легкие ранения в виде пореза получил сотрудник предприятия. Ему оказана первая помощь. От госпитализации он отказался. Проводятся следственные мероприятия, написал утром 18 апреля губернатор Ростовской области Голубев, ранее заявив, что три беспилотничка уничтожено, как будто последствия на земле уточняются. Астра выяснила, что три дрона и атаковали федеральное казенное предприятие комбинат каменский все беспилотники как будто были сбиты но один из них упал на территорию завода повредив административное здание комбинат Каменский, одно из крупнейших химических предприятий Юга России и градообразующее предприятие города Каменска-Шахтинского. В 2011 году Central Intelligence Agency ЦРУ частично рассекретила данные, связанные с созданием в СРСР межконтинентальной баллистической ракеты на твердом топливе РТ-2 в американской классификации СС-13 «Саваж». В документах ЦРУ комбинат в Каменске-Шахтинском указан как место производства композитного топлива топлива для ракетных двигателей этого типа и размещение испытательных установок обратила внимание Новая газета еще в 2021 году. С нашествием беспилотников боролись этой ночью и в Воронеже. Губернатор региона Саша Гусев сообщил, что повреждено промышленное здание. Хотя перед этим традиционно в стиле Минвранья Шойгу отчитался, что дежурные средства ПВО обнаружили и подавили. Вечером 17 апреля над Воронежем украинский беспилотник самолетного типа. По предварительным данным, при падении беспилотника повреждено промышленное здание. Сейчас на месте происшествия работают сотрудники оперативных служб. Туда же выехали представители правительства Истории региона и администрации города, написал чиновник в своем телеграм-канале. А вот местные жители не поспевали писать, а сообщали о сильном взрыве и пожаре. В МЧС уточнили, что... Загорелся ангар с пиломатериалами и станками в районе улицы Новосибирская. А телеграм-канал Шот писал, что неподалеку от места взрыва находится нефтебаза. Пострадавших, по предварительным данным, нет. Хорошо попадаем. После украинских атак на НПЗ экспорт топлива из России обвалился на четверть. Экспорт дизельного топлива из России начал стремительно падать в течение нескольких недель после атак украинских дронов на нефтеперерабатывающий завод РФ. Как сообщает Bloomberg со ссылкой на данные аналитической компании Kepler, поставки в среднем составляли 0,74 миллиона баррелей в день за 10 дней до 13 апреля. Это примерно на 25% ниже по сравнению со средним показателем и в это время в период с 2019 по 2023 год темпы переработки нефти в РФ в последнее время находятся вблизи 11-месячного минимума и существует вероятность того что РФ придется перенаправить всю сырую нефть которую заводы не смогут переработать на экспортный рынок Точечные эффективные удары по тылам врага эффектно бьют не только по законным военным целям, уменьшая возможности военно-промышленной машины РФ, но и прицельно атакуют морально-боевой дух россиян, анализирует в нашем эфире Иван Тимочка, глава Совета резервистов сухопутных войск ВСУ. Враг готовится к активным наступательным действиям. В краткосрочной перспективе у них есть задача занять часов яр. Среднесрочная перспектива – Донецкая область, а потом до конца этого года занять левобережье Украины. В этом году Россия кинула 120 миллиардов долларов на армию. Также они будут брать деньги, которые выделяли для нужд гражданского населения. В таком режиме они долго выдержать не смогут, а потому сейчас будут пытаться максимально достичь своих целей при имеющихся ресурсах. В любом случае, вооруженные силы будут противостоять врагу на поле боя, а помогать и ВСУ, и разведчикам должен народ, и все институты органов власти, которые у нас есть. Только тогда будут сорваны вражеские планы. Действительно неимоверно горячо вокруг Часового Яра. Российская Федерация не оставляет попыток захватить город. Однако ситуация контролируется подразделениями ВСУ. Отчитывается о ситуации спикер оперативно-стратегической группировки войск Хортица Назар Волошин. По его словам, ситуация вокруг города достаточно сложная. Ведь враг пытается любым способом выйти на административные границы Донецкой области. Однако силы обороны контролируют ситуацию. Противника в городе нет. Враг пока использует свое преимущество в воздухе в ракетах и артиллерийских боеприпасах больших калибров, пытаясь проводить штурмовые действия, рассказал Волошин. Он также добавил, что россияне используют уже привычную тактику. Забрасывают город кабами, уничтожая при этом гражданскую инфраструктуру. Россияне пытаются полностью уничтожить город, чтобы взять под контроль кучу пыли. В сумме, в общей сложности, где-то от 20 до 30, а то бывает и больше в сутки, сбрасывает российская авиация бомб по позициям украинских защитников и по гражданской инфраструктуре. Сказал спикер. Российские террористы, бомбят мирное население без устали и без пауз атаковали инфраструктурный объект в Днепропетровской области. Пострадали два человека, сообщил. Глава Днепропетровской ава Сергей Лысак. Из-за ракетной атаки повреждены инфраструктурные объекты и предприятия в Днепропетровской области. Бушуют два пожара, уточнил Лысак. больницу доставили мужчин 30 и 35 лет в состоянии средней тяжести, добавил глава АВА. Ранее 18 апреля воздушные силы ВСУ предупредили об угрозе применения баллистического вооружения с востока в Днепре. Раздавались мощные взрывы. Просто срочно, просто на вчера, в ближайшие дни должны быть приняты конкретные решения по отправке в Украину до дополнительных средств ПВО, отметил глава дипломатии ЕС. Достаньте из ангаров, куда вы храните на всякий случай и передайте Украине, говорит высокий представитель Евросоюза по внешней политике и безопасности Жозе Барель, пребывая на итальянском острове Капри в рамках встречи министров иностранных дел Большой Семерки. Так, в ответ на вопрос, ожидает ли он, что Штаты поставят системы Патриот украинцам, Барель сказал, они есть, но не только в Соединенных Штатах. Мы не можем полагаться только на Соединенные Штаты. Мы должны взять на себя ответственность и прекратить говорить, о, да, Соединенные Штаты сделают это, мы должны сделать. Имеем Патриот, имеем системы противоракетной обороны, я уверен, что мы это сделаем, но это нужно сделать быстро. Барель считает, что страны G7 и Европа должны принимать более быстрые решения, чтобы больше поддерживать Украину. Глава дипломатии ЕС с таким призывом и обратился к министрам обороны блока. Мы не можем позволить себе победу Путина в Украине, Украинцы воюют, но им нужно оружие, им нужно оружие, и мы должны предоставить его гораздо быстрее. В ближайшие дни должны быть приняты конкретные решения по отправке в Украину дополнительных средств ПВО. Иначе электроэнергетическая система Украины будет разрушена. И ни одна страна не может воевать, не имея электричества, в домах, на заводах, на линии фронта, везде. К оперативности и решительности призывает страны группы семьи министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба решитесь на смелый шаг. Дайте Патриот и сам Глава МИД подчеркнул, это решение следует принять в срочном порядке. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба обратился к своим коллегам из G7. А это, напомню, Италия, Германия, Великобритания, Штаты, Канада, Франция и Япония. заявлением Киеву уже сегодня срочно нужны зенитные системы противовоздушной обороны Патриот и сам Об этом министр заявил в интервью итальянскому телеканалу TJ1. В частности, 18 апреля в ходе официального визита Виталию и перед встречей глав МИД стран группы 7 Кулеба отметил необходимость скорейшей поставки дополнительных систем ПВО и ЗРК. Глава МИД Украины отметил, что приехал на министерскую встречу для переговоров в развитии контактов президента Украины Владимира Зеленского и с призывом к странам, которые поддерживают Украину с начала полномасштабного вторжения РФ. Он уточнил, что именно эти системы ПВО являются приоритетными, поскольку только они способны сбивать российские баллистические ракеты. В этом контексте глава МИД привел пример Германии, которая уже решила предоставить дополнительную батарею «Патриот» и призвал другие страны последовать ее примеру. Послание «Простое мир» не может просто наблюдать, как украинцев убивают российские ракеты и дроны. Украине срочно необходимы дополнительные системы ПВО «Патриот» и «Сэмпти» для защиты от российского террора, мы видели с начала полномасштабного вторжения РФ, что страны группы 7 способны принимать действительно мощные и экстраординарные решения. Мы глубоко благодарны им за то, что они уже сделали для нас, но чем дольше продолжается война, тем больше нужно смелых решений. Я убежден, что группа 7 способна принимать их. Совместные глобальные усилия по предоставлению Украине большего количества зенитных ракетных комплексов «Патриот» обсудили и министр иностранных дел Дмитрий Кулеба и государственный секретарь США Энтони Блинкин. Как сообщает пресс-служба МИД, Кулеба провел встречу с Блинкином на полях министерского саммита G7 на Капри. Он выразил благодарность американским партнерам за помощь, в частности, что касается недавних решений о выделении дополнительных систем «Патриот» от партнеров. Роль штата в процессе обеспечения Украины системами противовоздушной обороны является неоценимой, но Россия российский воздушный террор важно остановить как можно скорее, отметил министр. В связи с этим стороны подробно обсудили совместные глобальные усилия, направленные на то, чтобы как можно скорее предоставить Украине больше систем противовоздушной обороны «Патриот» и ракет к ним. Кроме того, Кулеба и Блинкин отметили настоятельную необходимость принятия Конгрессом США дополнительного пакета помощи для Украины. Отмечается, что это станет сигналом силы и уверенности, что позволит Украине спасти жизни и улучшить ситуацию на поле боя. Ни одна другая Другая страна в мире не может равноценно противостоять РФ, учитывая ее ресурсы, политическое влияние и военный потенциал. Но я убежден, Украина при поддержке своих надежных друзей, таких как Соединенные Штаты, сможет и в дальнейшем сдерживать такого большого агрессора по чернуку леба. Глава МИД отметил, что на полях министерского саммита продолжается работа над тем, чтобы союзники предоставили Украине как можно быстрее системы ПВО «Патриот». Напомню, накануне премьер-министр Нидерландов Марк Рютте на саммите ЕС в Брюсселе предложил выкупить системы Патриот у стран, которые их имеют, но не хотят самостоятельно предоставлять Украине, сообщал The Guardian. «Мы знаем, что многие страны имеют большие запасы систем Патриот, возможно, не желая поставлять их напрямую. Мы можем купить их у них, мы можем доставить их в Украину. У нас есть деньги. Это имеет решающее значение», – сказал Рютте. Ранее стало известно, что Германия передаст Украине дополнительную систему ПВП Третью с начала полномасштабной войны. И не только ее. Айрис-Ти Украине. Отец ПВО анонсировал новую систему для Киева и напомнил, что три системы уже переданы нам. Вице-канцлер Германии, глава Минэкономики Роберт Хабек сегодня в столице. В честь визита чиновник сообщил о планах поддержать ВСУ дополнительное ПВО IRST вместе с Гельмутом Раухом. Три наши системы уже находятся в Украине и еще больше будет поставлено в этом году. Следующая всего через несколько недель, сказал он, пишет издание Билд. В свою очередь Хабек высказал уверенность в том, что Украина и Путин не ограничится если добьется успеха там, у нас, непременно продолжит войну с другими. Поэтому для нашей безопасности и мира в Европе важно, чтобы Украина успешно защищала себя и чтобы мы ей помогали, пояснил он. Чиновник уточнил, что Германия будет поддерживать Украину столько, сколько будет необходимо. Билл напомнил, что приезд Хабыка на специальном поезде в Киев его второй по счету официальный визит в Украину с начала полномасштабной войны. Вместе с вице-канцлером Германии в Украину прибыл и так называемый отец Айристия Салем Гельмут Раух. Последний возглавляет оружие Компанию Diehl Дефенс, которая производит упомянутые зенитно-ракетные комплексы. Лучше я отправлю пули, чем солдат. Мы не должны играть в политику. Помощь Украине критически важна просто на глазах и на лету такими словесными реляциями и даже, у чудо, действиями переобулся Майк Джонсон. Да-да, он нам не послышалось. Спикер Палаты представителей США Майк Джонсон отмечает, что предоставление Украине летальной помощи является, оказывается, критически важным. Как это он заметил? Об этом сообщает, это заметила Захил. Джонсон в ближайшие дни будет серьезно рассчитывать на помощь демократов для утверждения ряда законопроектов по оказанию де денег и помощи Украине, Израилю и другим демократическим союзникам за рубежом. Эта стратегия учитывает нюансы управления в разделенном Вашингтоне, но увеличивает риск отставки Джонсона с должности из-за недовольных консерваторов из республиканской партии. Ранее Джонсон отклонил законопроект о зарубежной помощи, одобренный в Сенате. Как известно, эту инициативу поддержали демократы. В частности, спикер стремился смягчить позицию жестких критиков в рядах республиканцев и выбрать более консервативный подход в отношении спорной иностранной помощи. Одновременно он продвигает законопроект о безопасности границ, который также призван привлечь консерваторов для голосования. СМИ акцентируют, что многовекторная стратегия Джонсона по продвижению почти 100 миллиардов 95 долларов на иностранную помощь лишь привела к обострению в рядах беспокойного правого крыла республиканцев и вызвала угрозу его отставки. Несколько республиканцев заявили, что не будут поддерживать инициативы Джонсон, Джонсона. В частности, трое наиболее жестких республиканцев в Комитете по процедурным вопросам будут сопротивляться вынесению законопроектов на голосование, Негативная реакция на действия Джонсона по зарубежной помощи означает, что успех принятия законопроектов зависит от голосов демократов, не только относительно финальных версий законопроектов, когда их уже вынесут на голосование, но и относительно процедурных решений, которые позволят поставить их на голосование в принципе. Несмотря на острую критику, Джонсон на прошлой неделе получил поддержку от бывшего президента Дональда Трампа, который сказал, что спикер работает очень хорошо, напоминает издание. В то же время Джонсон отверг угрозы о а его отставке от некоторых республиканцев и сказал, что просто работает для защиты демократических союзников за рубежом. «Если бы я работал из-за страха в связи с ходатайством об устранении с должности, я бы никогда не смог выполнять свою работу. Я могу принять эгоистичное решение и сделать что-то отличное, но я делаю то, что считаю правильным. Я думаю, что предоставление летальной помощи Украине сейчас является критически важным», подчеркнул он. Это тот случай, когда надо было намного раньше, конечно, чем позже, но выбирать уже не приходится. Главное, чтобы проголосовали в принципе и не прощелкали остатки репутации сверхгосударства. Соединенные Штаты Америки, рассуждает Владимир, Владимир Дубовик, директор Центра международных исследований, и делает он это в нашем эфире. Лучше поздно, чем никогда, Соединенные Штаты потеряли много авторитета из-за затягивания с голосованием. Это проблема не только Украины, но и проблема американского влияния в мире. И поэтому росло давление на Джонсона от всех и республиканцев, и демократов. Он получил немного времени и совещался и с Белым домом, и бывшим президентом Трампом. И именно он в своей резиденции дал ему разрешение на это голосование. Поэтому нам нужно ждать. Надеюсь, что в проекте не будет правок или изменений, тогда за него должны быстро проголосовать. Верный признак, американская помощь нервирует Кремль. Усатый род Путина Дмитрий Песков заистерил и заявил, что американские деньги не изменят ситуацию на фронте. В Кремле заявили, помощь США Украине, которая может быть одобрена в Палате представителей уже на этой неделе, не может повлиять на ситуацию на фронте. Таким образом, представитель Кремля Дмитрий Песков отреагировал на новости о прогрессе в Конгрессе относительно предоставления военной помощи ВСУ это не способно каким-то образом повлиять на исход развития ситуации на фронтах. Все специалисты сейчас невооруженным глазом фиксируют ситуацию на фронте, которая далеко не благоприятная для украинской стороны, поэтому ничего измениться не сможет, сказал Песков, передает его слова российское пропагандистское агентство ТАСС. Значит, точно сможет, к бабке не ходи. Также Кремль отказался беспокоиться из-за всплеска убийств совершенных вернувшимися с войны. Всплеск насилия со стороны участников войны, вернувшихся из Украины, не является предметом для беспокойства Кремля, заявил пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Он ответил отрицательно на вопрос о том, фиксирует ли Кремль какую-то тревожную статистику в связи с тем, что в российских медиа все чаще и все больше появляются публикации о трагических случаях домашнего насилия, совершенного участниками войны. Песков напомнил, что недавно Путин присутствовал на расширенной коллегии Министерства внутренних Дел, и среди вызывающих обеспокоенности показателей эти виды насилия никак не фигурировали. Вы, наверное, видели, что недавно президент Путин принимал участие в расширенной коллегии Министерства внутренних дел. И среди вызывающих обеспокоенности показателя эти виды насилия никак не фигурировали. Конечно, к чему эти излишние беспокойства? Ведь они же обои рябои Такие же преступники, причем мирового масштаба. По меньшей мере 192 участника войны с Украиной были осуждены в России за насильственные преступления с начала вторжения, подсчитала новая газета Европа. 143 человека обвинялись в причинении вреда здоровью разной степени тяжести. Действия 26 из них закончились гибелью потерпевшего. Среди тех, кто совершил преступление против жизни и здоровья, судимость имеет каждый шестой Военный. Широкий общественный резонанс вызвал приговор экс-наемнику Чевака Вагнер, сломавшему глазницы бывшей жене на глазах у дочери. Женщина, которой пришлось заменить раздробленные кости лица титановой пластиной, добилась возбуждения уголовного дела об умышленном причинении вреда здоровью средней тяжести. Но обвиняемый принес в суд медальку за взятие Бахмута и отделался лишь штрафом в тысяч рублей. В 2023 году российские суды поставили исторический рекорд по приговорам в отношении военнослужащих, совершивших умышленное убийство. В, слож, в общей сложности к ответственности по статье 105 Уголовного кодекса были привлечены 116 человек, писала медиазона со ссылкой на данные Верховного суда из школьной программы РФ изъяли книги о сталинских репрессиях. Действительно, а к чему эти книги, если сейчас они в этих реалиях и живут? Российские власти изъяли из школьной программы книги о репрессиях времен Иосифа Сталина, а также произведения, содержащие критику СРСР. Это следует из приказа Минпросвещения РФ о внесении изменений в школьную программу, на которые обратил внимание телеграм-канал «Можем объяснить». Мин затемнения. В частности, из списка рекомендованной литературы для 10-11 классов пропали несколько знаменитых книг, которые до перестройки не разрешала публиковать и советская цензура. Это роман «Жизнь и судьба» Василия Гроссмана, где сталинские лагеря сравниваются с концлагерями нацистов, а пытки НКВД с пытками гестапо. Повесть «Дом на набережной» Юрия Трифонова о том, как обитатели элитного дома тоже стали жертвами репрессий и сборник ⁇ Калымские рассказы Варлама Шаламова о жизни заключенного в советском лагере ⁇ также из списка пропали роман Амонра Виктора Пелевина «Высмеющий советский культ космонавтов» и стихи Дмитрия Пригова, иронизировавшего над соцреализмом. И она даже же. Из зарубежной литературы пропали роман «Антиутопия 1984» Джорджа Оуэлла, антиутопический сатирический роман «О дивный новый мир» Олдаса Хаксли, экзистенциальный роман «Посторонний» Альберта Камю и «Повесть «Превращение» Франца Кавки. Ранее об этом тоже сообщали телеграм-каналы. Однако школьникам по-прежнему рекомендовано считать 451 градус по Фаренгейту Рая Брэдбери на Западном фронте без перемен и три товарища Эриха Марии Ремарка. Еще есть победитель мух Вильяма Голдинга и прощай оружие Эрнеста Хемингуэя. Вместо исключенных книг в список добавили «Гибель империи», российский урок митрополита Тихона Шевкунова, которого считают духовником Владимира Путина. При этом в программе остался Александр Солженицын, также писавший о лагерях и репрессиях. Но это пока. До этого Путин называл Солженицына истинным патриотом. Чай, который пили советские люди, был не с сахаром, а со вкусом страха. Тамара Вронская, историк. Друзья, ничего не бойтесь, верьте победу наших вооруженных сил Украины. И приходите к нам завтра. Я, Ирина Узлова, на этом же месте буду ждать. Вас это была программа «20 минут. Увидимся и победим.